Краев чужих и неопытный любитель своего, всегдашний обвинитель, я говорил, в отечестве моем, где верный ум, где гений мы найдем, где гражданин с душою благородной, возвышенной и пламенно свободной, где женщина, не с хладной красотой, но с пламенной, пленительной, живой, где разговор найду непринужденный, блистательный, веселый, просвещенный, с кем можно быть нехладным, не пустым отечество. Почти я ненавидел, но я вчера Голицыну увидел и примирен с отечеством своим.